работаем на шиномонтаже, всегда говорим людям, не покупайте бэушную резину с рук. На машине стоит зимняя фрикционная резина в более-менее нормальном состоянии. Хозяин решил купить зимнюю шипованную резину и поменять вот это, вот вернее, вот это на это. Спрашиваем, зачем выкидывать деньги на ветер? И еще раз говорим, не покупайте бэушную резину.